Ну что, вот здравствуйте, мои дорогие друзья. С вами снова Лила, и вы на канале Как-то так по Лиле. Так, приехала на рынок. Мне нужно идти к швее, переделать платье, а потом уже я еду в гости. Так, симпатичные летние платья. Дайте Халшин, сколько вот это ваше платье? Вот это? Да. 4500. 4500, да? Не найти вот какой-нибудь, который мне подойдет, а это вот Есть там много есть, но запасы есть. Есть вот такие помидоры. Вот они. Аксессуары хэмш болар, асагыз бэби. Так, ну вот, отдала платье на ремонт. Ну, как на ремонт. Мне нужно было чуть-чуть удлинить рукава. Это платье было, которое я одевала до хиджаба. И рукава там, ну, в принципе, они не такие короткие, но не доходили до запястья, и мне надо было их удлинить. Вот, в течение часа сказали, сделают. А я пока похожу, мне нужно купить мелкие покупочки. Не знаю, сегодня меня жаба зажала. Хотя сын мне дал денежку на покупку платья нового. Но я решила не покупать новые. Очень легкое платье. Где куча? 6, да? Лимираж. İçeri. Лимираж. Красивый костюм. За 6 а я? Уступи беду,
Что-то давно костюмы не покупала, покупала всегда платье. Можно было бы купить, но пока нет, как я сказала. Не знаю, у меня то платье тоже несколько раз только одеванное. И я его давно не одевала, но оно мне нравится. И оно нравилось мне, когда я его покупала. Какой-то период оно мне было мало, теперь оно уже даже чуть-чуть шире. Так, нужно косынку к платью. Без рисунков, да? И вот эти вот подхиджабники. Эти вот штучки нужно купить. غير можно хайма. Редо. А сколько такое синее платье? Вот это? Да. 6. Что уходил? Турецкий. Козак. 4. Если хочешь, больше есть проблем. Больше не надо. Больше не надо. Как раз в размере. Чего подаю. Хосточа. Сколько такой костюм стоит?
Есть 48, 46. Только в этом цвете? Выбрать туда. Так, теперь я иду в парикмахерскую. Михалыч, а где наша красавица? Аиша? Хаярзу? Привет. Ты что такая неразговорчивая? Хаярзу? Хайли? Хаял, суха, хаял. Мухаммед, ну что? Осторожно, осторожно, Ишка. Стрижку будем делать? Да? Красивые будем, да? А с подписчики, привет, Хани Андахца. Да, Ал? Привет. Ай, привет, Ал. Привет. Будем Аишке делать стрижку. Ламинирование делать, да? Так. Девочки, я пришла на маникюр. Я заодно и это буду, да? Ничего? Ничего. Не удивляетесь? Аишку постригли вот так вот. Аирзу себе? Аиша, сзади Аирзу. Аирзу себе, а мама когда Аирзу? Вот. Мне надоели Аишкины волосики маленькие. Длинненькие, тоненькие. Ну и мой маникюр идет к концу. Так, мы приехали от гостей, возили невесту. Вот такие вот подарки нам всем сделали. Это что-то. Вот. Так, вот такой вот сервиз подарочный. Это для свекрови на 12 персон, чайный столовый. Красавец. Очень красивый сервиз подарили. Вот такие вот обычно подарки дарят. Я, к сожалению, не смогла снять, но, по-моему, девочки снимали. Я включу, что туда повезли. Когда невесту везли, это уже подарки обратные, можно сказать. Так, вот это вот прислано для свекра, потому что свекра с нами не было. Обычно не бывает свекр, не приходит. Чисто женщины везут невесту. Это получается, чтобы было понятно, это моя заловка. Мы повезли, последняя свадьба, которая была, сноху первый раз к своим родителям. И мы поехали знакомиться с ее родными. И вот такое вот угощение прислано для свекра. Тут все со стола, все, что было: индейка, курочка, запеканочки, по-французски, котлеты. Все, было очень все вкусно. Это салатики. Это значит баранья, курдюк бараний и баранья грудка. А это вот в сыром виде. Нога баранья и 2 курочки. Вот так у нас положено, по идее. Вот сколько я себя помню, это так делается.
Вот, мои дорогие, я дома. Была сегодня в гостях, но там я понемножечку снимала, как получилось, что поехала и в город, и на рынке была, и сделала маникюр, и Аишке стрижку я обещала, тоже Аишечка сделала стрижечку. И, друзья, я снова сегодня ездила, я была приглашена заловкой. Последняя свадьба, если вы помните, женился племянник моего мужа, и молодую невесту первый раз везли снова в дом своих родителей. И мы тоже поехали, получается, знакомиться с нашими родственниками. И я тоже была приглашена, и мы поехали. Вот как-то так, друзья. И мы очень тоже хорошо посидели, очень общались хорошо, очень хорошие родственники. Сноха у нас очень хорошая. Несколько раз я бывала, я, правда, не снимала. И на чай мы ездили, и посидели. Свекровь тоже, моя заловка, очень довольна своей снохой. Ну и вот как-то так. Я хочу сразу же быструю распаковку сделать, показать вам, что же мне подарили. И потом уже заниматься своими делами. У нас сегодня была очень такая жара сильная, а сейчас уже так прохладненько, хорошо, идет дождик. И мы после того, как побывали там у них в гостях, у родственников снохи, поехали к своей заловке туда, в Карабулак, а невестка с Назрани. Там тоже посидели, очень долго времени потратили, конечно, сегодня очень много. Потом я ждала, пока мой сын за мной приедет. И поехали мы, отвезли мою вторую заловку домой, а это далеко, называется станица Вознесеновская, она там живет. Отвезли ее домой, приехали, уже поздновато, конечно. Уже около 7 часов, даже не около, а 7. Поэтому мне надо сейчас быстренько приготовить ужин, подоить коров, покормить телят. Ну и все в этом плане. Так, я сегодня намечала, что немножко сделаю заказ, полуфабрикаты какие-нибудь, но вряд ли, потому что я действительно устала, как будто бы я целый день не была в гостях, а работала. И вчера что-то, я не знаю, какой-то сон у меня был беспокойный, спала очень мало, глаза просто так и слипаются у меня. Ну вот как-то так, друзья. Сейчас я опущу камеру поближе, и мы посмотрим. Просто ради того, чтобы показать вам, чтобы вы поняли, какие у нас обычаи, какие у нас традиции, что и как. Вот. Я, к сожалению, не снимала, что повезла моя заловка, потому что я к ней туда не поехала. Я была в Назране, как я сказала. Да, вот рукава, которые мне... вот эта вставочка сделана, рукава удлиненные, потому что у меня было вот до этих только рукава, и когда хиджаб, это нельзя. Я не знаю, как вам, я просто действительно давно покупала это платье, оно мне очень нравилось, но после того, как я одела хиджаб, уже, по-моему, около 3 лет, если чуть не больше, я его не носила. И сегодня захотелось мне его одеть, хотя Мадина меня очень просила все-таки купить себе или костюм, или платье, что-нибудь, потому что, как я сказала, мне сын дал деньги, но я все-таки зажала. Может быть, потом попозже куплю, потому что у нас еще очень много и свадеб, и куда-то надо ехать, что-то надо делать. А так, я не знаю, мне не нравится это платье, не знаю, как вам. Но до конца я его снимать не буду, наверное, но показывать. Вот такое вот платье шифоновое. Оно, в принципе, и не из дешевых было, когда я покупала еще тогда. Ну все, теперь действительно. И вот, хотя мне девочки сказали, что они снимали то, что повезла моя заловка, поэтому если эта съемка позволит мне ее включить, значит, перед этим она у вас уже будет. Ролик смонтирую, наверное, только уже завтра. Сегодня просто я не смогу этого сделать. Вот как-то так вот, когда берут с собой сноху, первый раз ведут свою сноху в родительский дом, то везут то же самое и фрукты, и сладости, и воды разные, прямо ящиками везут подарки родным, близким, там,
матери, отцу, сестрам, братьям. Вот такие вот. Ну, иногда и раньше, конечно, и всем тетям, и всем дядям. Но сейчас немножко это укоротили, но все равно и даже этим не везут. Но, как я поняла, моя заловка повезла вместо подарков деньгами. Вот так вот. И вот мы, которые вот с ней поехали, с моей заловкой, получается, со свекровью этой девочки, мы тоже несем деньги. Раньше, да, тоже несли ящики, типа вот таких вот. Сейчас они как-то по-другому, вот как видите, сделаны. А раньше коробки такие из-под фруктов украшались фольгой, ну, не фольгой, а бумагой какой-то цветной. Тоже такие же банты, все такое. Ну, красиво, нарядно все это делалось. Везли такие коробки, несли индеек. Ну, а сейчас тоже опять как-то упростили это все, отдают деньгами. Вот. Ну, я просто для того, что кому это интересно. Ну, и как видите, нас опять, когда мы едем домой, вот так вот присылают угощения, присылают вот такие вот подарки, кто посуду, кто текстиль дарит. Ну, а в основном все-таки, да, посуду. Сколько раз я была, в основном в последнее время дарит посуду. И очень удачно получилось, что получилось на этот раз. Мне тоже подарили такой сервиз, который у меня аж 2 таких сервиза, 6-персонных, ну и как раз под цвет еще и кружки будут лишние. Посуда никогда, конечно, не лишняя. Вот так вот, друзья. Сейчас немножечко я вам покажу все-таки, что же в этой коробке, да, сколько тут фруктов. Может, кому интересно, не знаю, просто ради интереса. Ну, давайте сейчас я переверну камеру. Так, ну вот сначала мы посмотрим посуду. Так, вот такой вот сервиз. Как я сказала, я уже купила себе один сначала 6-персонный, потом еще один такой 6-персонный, но без чайника. А я покупала столово-чайный сервиз, а тут чайный. Симпатичный сервиз. Мне нравится он. Так что вот так вот. Давайте чайник тоже достанем, да? Так, надеюсь, видно? Да, вот такой вот симпатичный сервисик. Да, Садлд, спасибо большое. Так, ну пока это отставим, чтобы положить сюда, что содержимое ящика. Под ящик я положила свой фартучек, чтобы все-таки ящик у меня стоял на полу, и он будет грязный. Так, а ну-ка. Так. Вот такая вот коробочка Рафаэлло. Интересно, как его развязывать. Вот, иногда бантики бывают готовые. А тут вот так вот. Это сама пустая коробка, не из дешевых. На это все тоже уходят деньги. Так, это чай. Это такая коробка печенья. Так, это снова конфетки. Так, что дальше? Значит, корзиночка киви. Бананы. Виноград. Сейчас будем угощать маму, мальчиков, Вера. Так, это апельсины. Нет, это мандарины. Это мандарины. Это такое ассорти, груша, слива. Так, видно хоть, что я тут снимаю. Вот. Так. Тут персик и абрикос.
нектарины, по-моему, там еще. Так. Тут такие вот яблоки тоже ассорти. Ну и вот таких вот 2 сока и водичка сладкая газированная, тархун. Вот, и еще тут 2 курочки, друзья. Вот такие вот 2 курочки. И когда-то, когда я готовила на заказ, были возмущения, почему вместе с такими продуктами и куры, что это некрасиво, что это неправильно. Может быть, с какой-то точки зрения это неправильно, это некрасиво, но у нас так делают, у нас так положено. Внизу куры, они же и в кулечках, и еще в пакете, и сверху вот такие вот фрукты. Фрукты, конфеты, воды. Ну вот как-то так у нас происходит обычай, когда первый раз девочку ведут к своим родителям в отчий дом. Вот так вот. Ну вот, мои дорогие, распаковочку, можно сказать, я сделала. Если вас интересуют какие-то вопросы насчет обычаев, хотя у меня есть этот ролик и 1, и 2, по-моему, но все равно у меня подписчики понемножечку прибавляются. Конечно, их было бы намного больше, если бы я снимала чаще, мне кажется, потому что как только я начинаю выпускать какой-то новый ролик, подписчики все-таки прибавляются. Поэтому для новых подписчиков они же в основном не смотрят старые ролики. Может быть интересно наши обычаи, наши традиции. Спрашивайте. Я, если даже не отвечаю на комментарии, то обязательно могу сделать какой-то ролик, да, вопрос-ответ, или в каком-то ролике что-то делая могу ответить, постараюсь. Поэтому даже чтобы помочь мне вести дальше мой канал, спрашивайте, спрашивайте, что бы вы хотели узнать. И про обычаи, и про традиции, ну и вообще и про жизнь, и про что вам хочется спросить. Вот. И еще знаете что, друзья мои, я так вот немножко подумала, посмотрела какие-то ролики других каналов. Иногда на каких-то каналах я вижу, что зрители рассказывают истории подписчиков, которые им пишут. Может быть, вы хотите какую-нибудь свою историю мне рассказать, чтобы я ее рассказала на канале. Если хотите, можем и такую страничку сделать, да? Рассказать про вашу жизнь, не называя ваших имен и не зная, кто вы. Бывает так, что да, вот интересно бывает послушать, как же все, что происходило, может быть, на каких-то ошибках можно чьих-то научиться чему-то, или наоборот узнать, как можно разрулить ту или иную ситуацию, потому что действительно очень много разных ситуаций. Люди иногда думают, иногда страдают, иногда переживают, что так происходит только с ним, что только этому человеку, на данный момент, например, да, мне так плохо. А когда люди начинают рассказывать свои истории, иногда кажется, боже, как я была не права, у меня же все-таки все хорошо. Наверное, у каждого человека так. Если вы хотите, можете мне рассказать свои истории, можете написать мне на WhatsApp. Я и на Telegram, без разницы, куда вы хотели бы. Если вы хотите, я могу рассказать, прочитать эту историю на канале. Ну вот как-то так, друзья. На этом я свой сегодняшний влог заканчиваю. Всех благ вам, мира и благоденствия. Мяш дахлут.